Добрый день. Мы сегодня на участке ягодина Анатолия Васильевича. Я хочу вам показать, как можно вырастить из черенков два полноценных саженца. Не не надо покупать саженцы дорогие, а можно самим все это сделать. Вы бы только было у вас желание и, конечно, здоровье. Смотрите, я беру черенок, разрезаю его на две по две почки и замачиваю его в воде, а потом выкапываю вот такие ямы и туда насыпаю, там где будет уже сам черенок, я насыпаю уже туда 2-3 килограмма торфу или такой сумиши какой-нибудь, или чернозему хорошего, желательно из под акации. и тыкаю туда череночек, где-то это происходит у нас в квітні, в конце квитня, начало травня. а потом беру вот у меня тут такая бутылочка 5 литровая вот я пробиваю отверстие 2 и вот сейчас она, она закрытая пробка я открываю пробку вот видите она как она течет вот она сейчас и я так вот ставлю петкущик в вернее и у нас себе течет можно регулировать закрытием крышки или отверстием можно отверстие немножко меньше будет оно не так будет литься и вот смотрите вот это вот у меня э, черенок был э, сарделька там череночек у меня э, журавчик червоный вот они выросли тут две лозинки там одна и вот смотрите я хочу вам показать сравнить с вегетирующим саженцем то есть это у нас флеш мускат вот Почти одинаково. И тут за фреш мускат, ну, это вегетирующий, конечно, а если взять саженец, то саженец в два раза дороже, чем черенок. А это у нас тоже э, вегетирующим был посаженный саженец, это жавелин. И вот я сломал кончика, и сейчас он отрастает уже заново. Пожалуйста. Если кому что-то непонятно или может какие-то что-то подсказать, пожалуйста, обращайся до, до, меня. Телефон у меня 063 841 0526 26. Гарного вам дня, за встречи.